В этом отношении придется очень много сделать. В первую очередь я считаю, что э, должна быть публичная экспертиза работы э, высших учебных заведений. Общественность должна четко знать, что там происходит. Должен существовать рейтинг, публичный рейтинг. Не вот этот рейтинг, когда, знаете, платится 15-2-3 тысячи долларов, и э, тот или иной университет становится лучшим или входит в десятку или в двадцатку лучших университетов. Процедуры должны быть открыты, рейтинги должны быть открыты. Хотя я скажу, что в этом отношении нарушения существует и в США. То есть тоже посмеивается над тем рейтингом которые существуют, потому что некоторые фирмы, выполняя коммерческий заказ, так или иначе университеты где-то подвигают. Но в целом, в целом, эта система существует, и студент имеет возможность осознанно выбрать вуз и выбрать ту специальность, по которой рейтинг этого университета наивысший. Поэтому очень много, вы знаете, где-то 14 сентября, Будет у меня передача на херсонском телевидении, она будет как раз посвящена этим вопросам. Если мне удастся, я более предметно и более полно отвечу на все ваши вопросы. Видите, очень багато запитань от наших глядачів. они действительно непокоїть херсонцев. Вы уже неодноразово згадували про свою поездку до Соединенных да. Штатов Америки. Интересно, чем она была вызвана? Во-первых, это была частная поездка, я был в отпуске, и я ездил сам за свои деньги. И я хочу сказать о том, что, вы знаете, я всегда, вот, ну, ну это уже такая натура, а мне было интересно. Мой зять является магистром компьютер сайенс, и он работает в научно-исследовательском центре университета Мичигана. И это просто нечто потрясающее, и мне удалось, общем-то, в течение дня там побывать, Посмотреть, что собой представляет этот университет, посмотреть, как строятся научные исследования, посмотреть, что собой представляют библиотеки, посмотреть, как устроена эта жизнь. Почему? Потому что а, я не хочу сказать о том, что вот мы должны быть такие, как они. Абсолютно нет. У нас свои традиции, у нас свой менталитет. Но посмотреть на тот вектор. Посмотреть, каким образом нам это достигать. Ведь все равно наши ребята, когда едут туда, они же с этим сталкиваются. И хочется, чтобы наше вот будущее поколение оно достигло этих рубежей. И в этом отношении я не призываю, давайте будем такие, как американцы. Я просто говорю о том, что хотелось бы, чтобы мы как можно быстрее достигали этого уровня. И я вот, видя материалы, очень много я смеюсь, я говорю, я привез 16 гигабайт видеоинформации. Да. Кое-что мы и сегодня увидим. Но я не профессионал профессиональный скажем, ну, ну кое что мы увидим. Ведь что такое университет Мичигана? Это как ш... целый Шуминский район. Зданий не меньше, чем в этом Шуминском районе. А это действительно место, где студент имеет возможность развиваться. Это место, где 41 одна библиотека. Можете себе представить? Причем а вот здание, как вот ну, бывшего обкома, там, где сейчас обла администрация, каждая библиотека приблизительно это здание вот такого объема. А в каждом таком здании существуют а, компьютеры, а, доступ к информации. А библиотеки особым образом устроены. Каждый студент имеет возможность, иметь свой почтовый ящик, и он заказывает литературу. Получает сообщение, что подойдите ее заберите. Забрал. В любом месте стоят специальные ящики. Студент имеет возможность сдать эту литературу, бросив ее в этот ящик. А, огромные стадионы, а, теннисные корты, огромный медицинский а, центр, в котором проводят и научные исследования, и преподаватели, и студенты, и в котором лечатся люди со всей Америки. Скажем, вот Мичиганский а, центр а, медицинский, он а, а, оказывает уникальные услуги по а, операциям на сердце. То есть я хочу сказать, что интегрировано все, наука, образование и коммерческая работа. Скажем, университет Мичигана выполняет огромные контракты для, вот скажем, по интеграции сетей э э э операторов вот, спутниковой связи, операторов сотовой связи и локальных сетей. С тем, чтобы с одной стороны, вот, ну, грубо говоря, мы попадали в тот мир, где мобильный телефон становился просто проводником в эту жизнь. И не было значения, то ли это голосовая информация, то ли это компьютерная информация, то ли ты находишься в своем почтовом ящике, то ли тебе надо зайти на сайт своего вуза или там своей фирмы и так далее. Вот, скажем, они имеют этот контракт. Мне, например, приятно, что мой зять, например, работает по программе НАСА. Это замечательно, это хорошо. И вот мы пытаемся у себя в университете как раз именно организовать такую модель. Вот, скажем, Институт информационных технологий – это полигон, где студенты прикладной математики, которые у нас учатся, имеют возможность и проходить стажировку, и получать сразу же работу. Понимаете, причем работу высокооплачиваемую. У нас сегодня существуют э, уже договора вот, с киевлянами, с американскими фирмами, для того, чтобы наши студенты имели такую работу. И это тоже ответ на вопрос, который задал, задали мне. Мы должны четко понимать, что университет тогда будет иметь супер бренд, когда он действительно неформально будет куда-то посылать на работу и говорить, дайте справку о том, что он там, а потом этот человек оттуда исчезает. А действительно наших специалистов будут расхватывать. <coughs> я думаю, что наш университет в этом отношении делает огромную работу, и я надеюсь, что бренд мы будем только его усиливать в этом отношении. У нас задается еще запитание Вид Глядачив. Давайте мы с ними связаться. Алло! Доброе утро. У меня к вам такой вопрос. Вот вы были в, в Соединенных Штатах, вы, наверное, еще в других странах были. Скажите, пожалуйста, вы смотрите только как учатся студенты, а в школах вы были. Скажите, как может учитель давать качественные знания, а дети получать, если в классах по 38 человек? Вот Я мой делаю. ребенок, седьмой класс, 38 человек в классе. А я дякую дякую Потому, что Никто, министерство наше просвещение никак не заинтересуется этим вопросом. Ведь я думаю, ни в одной стране мира, ну, цивилизованной я имею в виду Европы, находится по 38 человек в классе. Я сама педагог. Я понимаю, как трудно работать. Мы ваше вопросы, Давайте мы это... дадим возможность нашему гостю и дать ответ на ваше запитание. Спасибо большое за вопрос. Вопрос правильный. Сразу отвечаю. Да, я был а, в школах, в американских, был во французских школах, в шотландских школах. И а, я хочу сказать, конечно, меня поразили американские школы. А, это нечто другое. Они рассматривают школу как а, систему. В первую очередь она выполняет социальную задачу. А, американская школа не дает таких знаний фундаментальных, хороших, как дает наша украинская школа. И там тоже существуют определенные свои проблемы. Но а, Понимаете, селекция ⁇ задача школы, грубо говоря, помочь ребенку адаптироваться, а вот уже высшее учебное заведение действительно формирует профессиональные компетенции человека. Проблема того, что сегодня существует 38 детей в классе, это ужасная проблема. И, конечно, этим надо заниматься. Вот мэр нашего города Владимир Васильевич Сальдо говорил об этом, что ну, вообще школы у нас рассчитаны на 54 тысячи человек, а у нас 41 тысяча человек. Поэтому я считаю, что нужно не сокращать школы, а нужно как раз идти по пути уменьшения количества детей. Вообще до тех пор, пока вот общественность, вот это украинское такое гарное слово, громада, и, вот когда громада, влада зрозуміє, що это діти – це наше майбутнє, що які ми хочемо бачити наше місце, то мы сегодня должны делать инвестиции. Ведь это инвестиции просто в свое будущее. Вот э, наш э, госполком, наши депутаты местные, они очень много делают. Для того чтобы образование развивалось, нужно еще делать немножко больше. Надо действительно сместить приоритеты. Образование это самое главное. Вы знаете, конечно же, ребенок никогда не получит хорошего образования в школе, если там будет 38 детей. Скажите, в каком режиме может работать учитель? для того, чтобы это обеспечить. Время, знаете, стахановцев прошло, поэтому, конечно же, этим надо заниматься серьезно. И не только на уровне Министерства образования. Министерство образования делает очень много. Надо этим заниматься и на местном уровне. Это проблемы приоритета той общественности, тех людей, которые живут в городе Херсоне. Я хочу повернутися до вашої подорожі до сполучених штатів, і зараз я сподіваюся, ми побачимо відео, яке ви привезли. І я прошу вас, щоб коли глядачі будуть переглядати це, щоб ви і прокоментували, що вони бачать. Прошу. Ну, во-первых, я сразу хочу сказать о том, что вот еще раз мы видим, что это огромный город, а это кампус, в котором живут студенты, огромное количество факультетов, порядка 50 тысяч студентов здесь находится. Я уже повторяюсь. Вот смотрите, сайт Херсонского государственного университета. Вот он тоже в университете Мичигана есть. То есть студенты имеют доступ к любым информационным ресурсам. Каждый студент имеет карточку, которая позволяет ему попадать в библиотеку, получать необходимую литературу. А существует очень много, ну, я в первую очередь, конечно, уже же, посвятил, посвятил факультет инженеринга вот, и компьютер-сайенс, это то, что меня, конечно же, интересовало. Это огромное здание. Вот, скажем, мы видим здание, в котором проходят магистрские программы. Это офис существует. Сейчас мы заходим вот в этот... Посмотрите на эти замечательные холлы, в которых находятся студенты. Огромное количество лабораторий. Во всех лабораториях находятся компьютеры. Вы видите, мы просто идем. Это, это все собой представляет университет. Огромное количество строек, в том числе, что приятно сказать, мы это сейчас увидим, ведется строительство а, огромного театра вот правительство а, штата мичиган вот смотрите автобусы автобусы ходят по городу и бесплатно обслуживают преподавателей и студентов то есть потому что ну между корпусами там существует определенное расстояние а вот сейчас мы едем мимо медицинского центра в котором а, ну проводится я уже сказал и обучение и медицинские исследования и в том числе и та же коммерческая деятельность потому что они обслуживают а, всех американцев которые так скажем а, имеют или совершенно страховки или имеет деньги для этого. С правой стороны от нас находится, а вот.